Pierrest and Hodids and Nuslia, and Yaras Drajak to a shaggy suspin. Vopshia yet a Duratsky for a rich castalker, you охот, but unin yeladny. Рыбу ловить поздно. One more type of idiots. Вода ем пересох. Ты из-за сранец от меня так убегаешь? No. Это ты меня преследовал. Ну давай, пробежимся. Раз ты этого так хочешь. Я хотел гулять свободным ветром в поле. И щебетать, like a blackbird. Without you. Здесь такой враг, в общем. И тут до... не дёркай. Go to the dark. До вот этого уровня дерева примерно заливает все водой. Ну, в зависимости от обилия снега после зимы. В этом году его почти не было, и, соответственно, вот уровень воды был на уровне корней. Но здесь, конечно, прикольно было это. Льдом все это взялось. Я собирался, хотел попасть сюда, чтобы, ну, типа проверить прочность льда. Была у меня такая идея. Но не попал. А, вон видно как раз уровень воды как был. Мало. А так вообще до вот этого оврага. Ну, то есть и оврага почти нет. Если снегом засыпает, то здесь все водой вот так. И овраг, ну, небольшой, только вот так углубление есть. А так вообще все вровень очень водой заливает. Утки прилетают, весной как-то бегал. Я, короче, по гребню вот здесь бежал. И, ну, здесь прям сидели утки на водоеме. Ну, как на водоеме, на заливе. Не знаю, как объяснить. Ну, все так. На скоплении весенних вод. Я другой раз еле фразу подобрал. Черт. Ну, земля... А, не земля, это... Трава почему-то вот темная. Ну, наверное, потому что с черноземом смешивается. А ну-ка, повтори. Что? Ты услышал слово черный? Расизм? Да? А, это очередная порция твоих unintelligence jokes. Меланизм? Расизм? Меланизм это не расизм. Черномазый. Гидбой. Держись от меня подальше, белоснежка. Угу. Здесь что-то happened. Да-да, тут твои сородичи уже ходили, вон следы видно. Ну, не только твоих сородичей, но и твоей добычи. Пошли барсука проведаем. Встретим мы его, нет? Пойдем? Let's go. Пойдем? Пробежаться? Давай. Побежали, не в ту сторону. Другую? Что значит в другую? Я бегу, куда хочешь. Другую. Нам в другую. Who is it нам? В другую сторону. Побежали. I need a time for make right decision. Давай в другую. О, какой сладкий полевой хамстер. Время делать отдых. Опять начинаешь? Бежим. Мы бежим. Побежали. Ты вперед. Я за тобой. Окей, let's побежали. Go. You lose. Это было жестко. Попробуй догнать. О, я чуть телефон не выронил. Побежали. Давай. Горизонтал позвоночник всегда без вертика. Хорош. Побежали. Давай. Как я тебя наеб... Запутался. Андрю. Нет, хрен тебе не к дереву. Андрю. Хрен. Под дерево. Нет. Побежали. Андрю. Нет. Здесь пахнет диким пляжем. Нашел свой островок. Отправляйся за кукрузер. Умница. Я ж говорил, не пролезешь. Как это бестактно с твоей стороны? Че? Пролезть не могу, так хоть перекрою, да? Ты засранец. Эй, не бросай меня! Я застрял поперёк этого тоннеля. Не пролез. Ну хватит издеваться. Печаль в глазах. Вынимай меня скорее отсюда.
Закат в полях. Меня уже Undertale, он не имел. И месяц в небе. Сумасшедший натуралист. Великолепная тройка. Ну ты еще селфи сделай. Я хотел сфоткаться. А я проскочить в rabbit hole. Это мы. Я выгляжу как человек, но для тебя я... Чтоб ты так же в лифт застрял. Он хочет суп. О, да ты прямо экстрасенс. На самом деле он наслаждается, когда я начинаю фотографировать, снимать. Это значит, что он будет сидеть спокойно и наблюдать за происходящим. От него особо ничего не требуется. Просто занять правильную позу в правильном месте. И все будет ток. Ночь спустилась, крадучись, будто кто-то ее... Ночники включил. ПНВ. Прибор ночного видения. Лисья версия. Топями, оврагами, яйца моей тропе, яйца моей тропе. Сейчас пою. Там на горе, ой, там на гроне, ой, а не спеть ли мне песню? А не спеть. В том-то и дело, что ничего. Голодный пустота в мой желудок. Я требовать доставка моей melanistic person в вольер полный съедобных заначек. Я же сказочный персонаж.